Рыбакит папа рисует. Салют, друзья! Вы на канале Рыбакит, и сегодня я рисую открытки на 23 февраля. Согнем лист бумаги, чтобы у нас получилась настоящая открытка. Для этого у нас есть фломастеры и карандаши, и сам лист. Я рисовал разные виды оружия, а теперь я нарисую самое грозное наше оружие – ракетная установка. Некоторые папы у некоторых служат в ракетных войсках, и поэтому я нарисую ракетную установку. Это такие два больших колеса, а здесь еще два больших колеса. Эта машина очень огромная, не думайте, что я рисую маленькие колеса. На ней стоит очень грозное оружие. Большая кабина, шасси очень крепкое. Вот такое шасси, кабина, вот так кабина. А теперь я здесь нарисую ракету. Ракету рисую так, смотрите. Такая она. На изготовке стоит. На изготовке моя ракета стоит. На установке здесь подставка для нее. Здесь у нее сопла. Здесь конус моей ракеты. Здесь такие вот штуки. И чтобы не было это совсем страшно, я нарисую улыбочку моей ракете. Не знаю, почему я так сделал, но мне нравится. Давайте раскрасим. Раскрасим по-простому. Просто зеленый. Она едет по травке. Машина зеленый. А сама машина будет у меня серая. Вся серая. Потому что военная техника, она строгая. Здесь нельзя использовать много цветов. Например, розовый цвет здесь, мне кажется, не подойдет. Или, например, красный цвет тоже. А почему розовый? Так надо. Так сказали. А мы сделали. У нас такая ракета. Ага. А колеса у нас будут коричневые. Все-таки колеса не серые, а коричневые. Коричневый взял, покрасил. Вот. Наконечник ракеты я покрашу красным, потому что он очень опасный. Голубое небо. И что? Ну, синюю здесь. Кабину нарисую синюю. Вот такая ракета. У нас получилось очень грозное оружие, но оно улыбается, не такое страшное. И оно служит для защиты. А внутри своей открытки я хочу нарисовать что-то домашнее, приятное и трогательное. Давайте я нарисую здесь палатку. Вы бывали в детском лагере? Я вот, например, бывал. И спал иногда в детской палатке. На берегу моря ставим палатку такую. Здесь раскладываем костер. Вот такой огонь у него. Костер. А здесь у нас плещется море. И, конечно же, наш смайлик. Ха. Получилось здорово. Теперь я раскрашу. Что я раскрашу? Раскрашу сначала огонь. Он красный. Красный огонь. Еще более красный. Коричневые дровишки. Коричневые дровишки. Желтенькая улыбочка. А палатка, наверное, будет синяя. Я думаю, синяя палатка самое то. Синяя палатка. Синяя палатка. Голубое море. Голубое море. Голубое, голубое. И оранжевый песок. Смотрите, оранжевый песок. И получается у нас отличная палаточка. Здесь песок покажу. Вот такой. Смотрите, получилась открытка. Внутри у нас строгое, мощное оружие. Ракета. А внутри у нас пляж, палатка, дом, огонь и улыбочка. Вот такая открытка на 23 февраля. Надеюсь, вашим папам понравится. Пока, ребят. До новых встреч. Рыбакит папа рисует. Подпишись на канал и рисуй вместе со мной.